Всем привет! Сегодня я хочу поделиться с вами тремя истинами о человеческой психологии, то есть тремя, как мне кажется, наиболее достоверными и при этом наиболее масштабными и важными фактами, которые можно узнать, если как изучать теории исследования психологические, так и постоянно взаимодействовать и работать с людьми. Так вот, первая такая истина или первый такой факт и вывод– это непрозрачность субъекта для самого себя, то есть неудача ничем не оснащенной голой интроспекции. То есть отсутствие в самих переживаемых феноменах, чувствах, мыслях, мотивах, желаниях, информация о их причинах, их истории, их происхождении, иногда даже их сущности, то есть чем они на самом деле являются. А иногда происходит даже активное сокрытие сути феномена и происхождения этого психического феномена. Человек что-то чувствует, думает, делает и задается вопросом, что это и откуда это взялось. Да? То есть сюда включается как само восприятие и толкование того, что переживается, так и его способы объяснения и степень дифференциации разных чувств, разных смыслов, то есть развлечения и распознавания, что именно чувствуется, что именно мыслится и так далее. Обычные примеры таких интроспективных, нацеленных на познание себя вопросов, это, например, что ты сейчас чувствуешь, какие у тебя ценности и приоритеты в такой-то области или в целом в жизни, почему тебе сейчас грустно, почему ты хочешь быть художником, да, или инженером? Что ты чувствуешь к этому человеку? Почему ты к этому человеку чувствуешь симпатию, а к этому антипатию? Такие вопросы подразумевают способность к самопониманию, то есть интроспективному поиску ответов, и ответы человеку обычно не даны сами по себе, только в силу того, что это его чувства и его желания. Ничем не оснащенная и никак не подготовленная рефлексия часто ни к чему вообще не приводит. Или приводит к повторению расхожих популярных толкований и к навязыванию самому себе таких чужеродных интерпретаций, целей, мотивов, иногда даже чувств. Потому что далеко не все чувства, очевидно, понятны, и многие из них сложны и для переживания, и для идентифицирования. Особенно, когда их сразу много. Легко их перепутать, легко принять одно за другое или навязать себе что-то, когда есть готовые внешние нарративы и усвоенные способы размышления, которые подразумевают, что человек, например, должен чувствовать вот это, а не это в такой-то ситуации, это, а не другое, если он верит в такие-то вещи, имеет такие-то убеждения и так далее. Поэтому обычно недостаточно просто начать думать о самом себе, задавать себе вопросы, проходить психодиагностические тесты, где просто задаются вопросы. Можно попасть в череду заемных идей, логических, а не психологических выводов и рассуждений, и в работу разных механизмов сокрытия неприятной, непостижимой или необычной правды. Поэтому нужно что-то узнавать, нужно использовать новые идеи, новые способы понимания, находить все более близкий, более точный контакт с собой, со своими чувствами и работать с разными неочевидными вещами, которые бывает тяжело признать и принять, действия которых нельзя просто так обнаружить, находясь в наивном, неподготовленном сознании. Вторая истина и второй факт состоит в компартментальности человека, то есть разделенности на отдельные отсеки, отдельные независимые друг от друга содержания или процессы психические, где ничего не связано ни с чем, никаким обязательным или логичным образом. Да, человек заявляет одни убеждения, в другой ситуации другие убеждения, потом действует каким-то третьим образом, отличным от двух предыдущих заявленных, или там вам кажется, в какой-то ситуации, если человек проявил такие-то эмоции, то в ситуации такого же, на ваш взгляд, типа он должен опять их же проявить, а оказывается все иначе. Никакие универсальные принципы, никакие простые обобщения не работают, когда речь идет о конкретных психологических механизмах, конкретном психологическом устройстве конкретного человека. Все устроено специфическим особым образом и зависит от сложного, неконсистентного устройства психики конкретных людей.
Там человек может мягко ворковать со своей собачкой, но через секунду орать на своего ребенка. Женщина может выступать за свободу и права для женщин, но не для всех и не для других категорий людей. Потому что это не общечеловеческое, не общесвободное убеждение, а конкретное, например, феминистическое убеждение. Или человек, написавший ЕГЭ по математике на 100 баллов, может не понимать басню Крылова для 5 класса. То есть все простые обобщения не работают. Нельзя просто так взять и сделать житейский вывод, типа он понимает физику на 5 курсе университета, значит поймет и книгу для 5 класса про отношения людей. Или там он пишет про ценность личной свободы, ну, значит, он не будет выступать за какие-то частные способы подавления этой личной свободы, ее ограничения и нарушения. Да нет, там постоянно бывает. Или она такая приятная в общении с подругами, ну, наверное, она дома не тиранит там своих родственников или свою дочь. Нет, все разнесено по отдельным компартментам, отдельным отсекам. Есть отдельные тенденции, стремления и оценки, которые сосуществуют независимо друг от друга. И стандарты отношений разные для разных типов отношений для разных людей. Моральные стандарты разные для людей одной группы и другой группы, для самого себя и для других. Для одних ситуаций такие моральные стандарты, для других уже немножко скорректированные и так далее. И также нет и какого-то, например, единого интеллекта или единой разумности. Поэтому из разумности в одном отделе и отсеке не следует делать вывод о том, что и в остальных тоже она будет присутствовать. Все, что легко обобщается чисто понятийно, чисто логически, почти никогда не обобщается психологически. И для каждого человека объем любого понятия, описывающего какое-то качество, будет разным, и количество разных типов ситуаций, в которых будет эта разность наблюдаться, тоже, соответственно, будет различаться для разных людей. Это означает ошибочность, нерелевантность любых логических, любых обобщающих, предполагающих какие-то простые общие качества рассуждений, общие качества типа там умный, гуманный, свободолюбивый там, и так далее. Человек умный в этом месте и безумный в другом. Человек рефлексирует одни свои поступки и вообще не рефлексирует другие и не способен даже заняться этой рефлексией с чужого как бы, напоминания, с чужого указания на эту возможность. Человек выступает там за свободу личности, но если нужно подавить то, что ему не нравится, он будет подавлять чужую личность и выступать за такое подавление. Ну, просто будет как-то это оправдывать и называть другими словами. Поэтому понять конкретного человека можно только через исследование, а не через простые логические предположения на основе каких-то пары ситуаций или пары его проявлений. Такие вот обобщающие логические предположения – это худшее, что вообще есть. Они заставляют постоянно приписывать людям то, что у них отсутствует, заменять реальное изучение просто размышлениями или какими-то автоматическими уверенностями о других или о самом себе. И они заставляют поэтому постоянно обманываться, как в хорошую сторону, так и в плохую. Вот это очень важно, и невозможно заниматься психологией, психотерапией или психиатрией, если это не учитывается, как и невозможно понимать людей в целом. Человек несет в себе бесконечное количество самых разных отдельных убеждений, привычек, оценок, суждений, состояний, эмоций, практик поведения. И все они будут возникать в отдельные моменты, в отдельных речевых и ситуационных локусах и никак друг с другом могут не сочетаться. Но во всем этом постепенно можно найти закономерности и научиться понимать основания такого несовпадения и основания возникновения каждого акта поведения или мышления, или каждой эмоциональной оценки в каждом конкретном случае. И станет понятно, что это не случайность, а очень сложная и подвижная структура, существующая по психологическим принципам. Что-то само по себе формировалось не связанным, как набор отдельных убеждений или практик поведения, и никто их не осмыслял, никто их не соотносил друг с другом или с какими-то ориентирами более общего абстрактного порядка. Что-то разнесено и разобщено, чтобы обслуживать какие-нибудь противоречивые тенденции и нужды, чтобы не замечать то, что замечать неприятно и тяжело,
чтобы защищаться от боли или от необходимости разрешать какие-то сложные внутренние или внутривнешние противоречия. То есть противоречия, которые существуют либо внутри психически, либо в взаимоотношениях с миром и другими людьми. И для всего этого есть десятки способов, которые имеют название разных психологических защит и мистификаций. Одна из самых частых схем здесь такая. Хочется быть правильным человеком, но хочется делать неправильные вещи. Поэтому нужно размывать границы, забывать, искажать, переопределять значения, находить оправдания, перераспределять ответственность удобным образом и совершать все другие подобные психозащитные и мистификационные шаги. Ну, правильность, конечно, каждый раз разная, но стремление быть правильным по каким угодно принятым критериям – это почти повсеместная черта. Или хочется иметь то, что хочется, но чтобы никаких издержек и проблем это не доставляло. Например, хочется быть проповедником аскетизма, преодоления материальных ценностей, но при этом хочется и ездить на элитной машине, и летать бизнес-классом и производить впечатление. Или хочется считать себя справедливым и гуманным, но одновременно хочется и получать удовлетворение всех своих потребностей, в том числе и тех, которые несправедливы и насильственны по отношению к другим. Или наоборот, хочется считать себя жестким и скептичным, но вот нечто сентиментальное вызывает сочувствие, твердость теряется, и это тоже не укладывается в тот желаемый образ, который у человека присутствует. Поэтому вместо признания таких разнонаправленных желаний, эмоций, какого-то их синтеза или выбора в пользу чего-либо, многие люди погружаются в расщепление, в искажение, в игнорирование, то есть совершают и то, и другое, но не признают и не осознают неприятные, неудобные для себя части действий, чувств, эмоций. Поэтому можно признавать разноосновность, разнотипность разных своих эмоций, мнений, желаний, стремлений и что-то с этим делать. А можно просто отрицать, игнорировать, переназывать, рационализировать и жить как бы в таком ложном сознании, в котором не присутствует полноценное знание о том, что у тебя имеются и те вещи, которые ты не хочешь просто считать частью себя и частью реальности. И вот обычно происходит вместо признания именно расщепление, отрицание, переопределение значений. И поэтому с большинством людей без их долгой психотерапии вообще невозможно общаться. Потому что во всем проявляется их компартментальность, раздробленность и постоянное ускользание от реальности и от собственной субъектности, невозможность присутствия и невозможность осмысленной и устойчивой коммуникации. Каждый раз возникает какой-то фрагмент, ситуативный, противоречащий другим фрагментам, и нет того, кто мог бы все эти фрагменты осознавать и обсуждать. И все это происходит не от какой-то свободы и многообразия, а чисто автоматически или в силу неразвитости сознания, а часто удобности и выгодности такой раздробленности. В целом, главными причинами компартментальности, этой раздельности и фрагментированности можно назвать как минимум три. Это автоматизм, то есть просто неосознанность усвоения множества отдельных частных вещей, убеждений, практик поведения и такое же неосознанное их повторение в тех ситуациях, с которыми они сцеплены. Второе – это отсутствие достаточно развитого мышления, способного связывать и категоризировать частности, а также отсутствие самих понятий и категорий, то есть языка и средств мышления, которое могло бы выявлять, называть, определять и реорганизовывать психическое функционирование. И третье – это ангажированность, то есть наличие скрытой выгоды, скрытой заинтересованности в такой раздробленности. Ну и одновременном незнании, неосознавании этой раздробленности, естественно. То есть это позволяет реализовывать или иметь самые противоречивые импульсы, желания, потребности, мнения и так далее, и при этом как бы не знать об этом. И в этом последнем случае, в случае ангажированности, есть два совершенно разных пути. Путь осознания и интеграции или путь продолжения отрицания и диссоциации, то есть отщепления, расщепления. И последствия выбранного пути первого или второго совершенно различны и полностью меняют личность человека. И, возможно, это вообще одно из наиболее существенных
различий между людьми, которые очень многое определяют в каждом человеке. И если такой путь, такой выбранный способ или сложившийся способ психической жизни различаются, то это делает между двумя такими разными людьми нормальную коммуникацию и отношения практически невозможной. Третий факт или третья истина заключается в том, что люди не являются психически подобными друг другу ни в горизонтальном, ни в вертикальном смысле. То есть нет некой общей, одинаковой человеческой базовой психики, одинаково способной на общие для всех чувства и осознания относительно чего-либо. Люди находятся как на разных уровнях психического развития в вертикальном измерении, так и находятся внутри разных смысловых и ценностных систем, разных практик, культурных мемов, привычек, отдельных ролей и отдельных тоже культурно обычно усвоенных идентичностей. То есть в горизонтальном поле разнообразных возможностей и конфигураций тоже занимают разные места. При этом многие люди во многих вещах друг другу все-таки подобны, но только потому, что эти ценностные системы, эти культурные идентичности и повседневные привычки у них одинаковые. Но изучите другие общества, другие культуры и эпохи, и вы поймете, что там люди во многих отношениях уже совсем разные. Также есть более или менее распространенные структурные подобия, но не содержательные. То есть люди, например, различают правильное и неправильное, приятное и неприятное, разумное и безумное, но содержание этих понятий всегда разное, поэтому и люди разные. Также люди переживают чувства, которые иногда совпадают, более или менее похожи друг на друга, но также они переживают и такие чувства, которые другим незнакомы и непонятны. Неуниверсальность людей означает, что для эмпатии, для понимания чужих переживаний, чужого восприятия нужно всегда использовать презумпцию разности, то есть идею, что первичным предположением всегда является предположение, что другой человек от тебя совершенно отличается. И потом постепенно можно воссоздавать чужую реальность, наблюдая, замечая, узнавая, и не предполагать какую-то всеобщность и не накладывать ошибочно и поспешно на людей некие универсальные качества, ну или собственные проекции. Также неуниверсальность и разнообразие людей означают, что никакие психологические теории не стоит рассматривать как универсальные и всем подходящие. Никакой понятийный язык не стоит считать полностью исчерпывающим, и никакие онтологические и антропологические представления не стоит распространять заранее на всех людей. Все эти теории, представления обычно возникают в каком-то смысловом, культурном контексте, а также являются продолжением чьего-то личного мироощущения и мировоззрения, которое далее применяется к ограниченной выборке доступных людей и даже на ней не всегда работает. В пределе это значит, что сколько людей, ну, столько и теорий. Но в практике, конечно, существуют обобщения и упрощения, и теории носят приближенный или частичный характер, помогая ориентироваться и далее создавать более индивидуальные способы уточненного понимания конкретных людей. Таковы три, как мне кажется, наиболее достоверных и наиболее важных факта о человеческой психологии. И может возникнуть вопрос, можно ли все это изменить. Интроспективное самопознание, целостность субъекта и взаимопонимание или общность с другими людьми не даны изначально. Но могут ли они быть достигнуты? Общность и взаимопонимание достигаются путем взаимообращения перспектив, и в предыдущем видео о том, что такое настоящая эмпатия, в одном из текстов я об этом писал и говорил подробнее. Также и понимание себя достигается по мере развития и очень редко открывается в первом же акте эмоциональной или мыслительной рефлексии. Также и целостность, и единство субъекта и самосознание сами по себе не являются чем-то невозможным, но тоже обычно не даны изначально, а достигаются постепенно в течение жизни. Если и бывают вдруг даны изначально, то в течение жизни все равно возникает множество ситуаций, которые ставят человека перед сложными выборами, и так или иначе подталкивают его к выявлению своей немонолитности. Можно такие ситуации проходить через расщепление, вытеснение, отрицание, умножение числа фрагментов, а можно через попытки интеграции,
каких-то новых синтезов и разработки новых способов понимания себя, ну и других людей тоже. Так или иначе, люди обычно имеют дело со своей чужой сложностью, вряд ли можно этого избежать, но можно очень по-разному с этой сложностью обращаться. Так вот, с чего обычно начинают все люди. Первое – непрозрачность для самого себя, неконсистентность, то есть фрагментированность, и неуниверсальность в отношении, в сравнительном отношении с другими. Вот к чему, наоборот, они могут продвигаться. Понимание себя и контакт со своими чувствами, внутренняя связность и цельность, и признание разности и достижение общности, реальности и взаимообращаемости перспектив с другими людьми. Этому способствует не только психотерапия, но и некоторые философские и духовные учения, практики, и для существенной их части самопознание, достижение ясности сознания и цельности субъекта как раз и являются ключевыми целями и ориентирами. При этом стоит сказать, что, конечно, некоторые люди стремятся к противоположному в каждом из трех случаев, то есть скрыто или открыто, следуя выбору или в силу бессознательных тенденций, не стремятся вовсе к интроспективной ясности или к цельности, или к тому, чтобы как-либо достигать эмпатического взаимопонимания с другими, что тоже показывает разность людей, разность ценностей или мотивов и разность степени знания о самом себе или даже интереса к самому себе, и разность сложного устройства внутренних притяжений и избеганий. Само по себе, может, это и не проблема, да, такое противоположное стремление. Но любое взаимодействие с такими людьми будет сильно затруднено и часто будет болезненно. Нестабильность, отрицание того, что вам кажется реальным, искажение смысла в зависимости от каких-то личных нужд и потребностей, игнорирование вас и того, что вы думаете и чувствуете, газлайтинг, даблбайнд, то есть противоречивое поведение и при этом запрет на обсуждение и признание этой противоречивости. Все это постоянно будет происходить и делать отношения очень проблемными, если это вообще можно будет назвать отношениями. В таком субъект-субъектном смысле, в смысле наличия какого-то постоянства и развлечения, распознавания друг друга. У кого-то одни локусы таких искажающих и мистифицирующих механизмов, у кого-то другие. У одного человека их не так уж много, другой почти полностью из них состоит, и с кем-то контакт и достижение общей реальности возможны, а с кем-то, видимо, нет, по крайней мере, без его долгой терапевтической работы и изменения тех действующих сил, которые такое положение дела создают. Таковы три истины или три факта о человеческой психологии, о людях в целом, которые, как мне кажется, наиболее существенны и при этом наиболее обширны, масштабны по числу включаемых психических феноменов и межличностных феноменов тоже. Ну и таковы возможные стратегии достижения того, что не дано изначально, да, то есть более успешного самопознания и более близкого контакта с собой, большей целостности, осознанности, интегративности и для тех, кого это интересует, кому это важно, понимание всего многообразия и особенного устройства других людей. Сегодня, я думаю, на этом все. Пишите комментарии, делитесь своими рассуждениями, своими эмоциями по поводу того, что я сегодня сказал, или в целом. Ну и до следующих видео. Пока.